С обеспечением ну изначально конечно было не очень то есть там, сухпайки доставлялись иногда не доставлялись ну поначалу было более-менее так потом стало намного хуже когда мы попали так как они говорили это окружение на самом деле это никакого окружения не было они называли это мобильным окружением то есть машины ездили чтобы просто не насколько взяли они не взяли но э, пробиться где-то было тяжело то есть если шла какая-то нам помощь там это засекалось и сразу бросали сюда силы Поэтому доставка нам была очень тяжелой, нам с воздуха сбрасывали там, продукты, боеприпасы. Mm -hmm. Я помню, где-то после двух месяцев, уже когда после первого боя, первый раз у нас зашли танчики, два танка. У нас не было, ну, то есть только РПГ-7В и РПГ-22. Ну, то есть это mm -hmm. надо было подползти к танчику хотя бы метров на 400, а там с другой стороны поля, то есть, ну, это было очень то, Два очень хороших командира которые были непосредственно с нами. То есть Редут сидел отдельно, он, он позже уже заехал. Но это турист позывной, это ну, очень хороший командир, у которого перед этим был опыт боевых действий. То есть человек, которого не заново учился воевать, а который умел. То есть он там принимал такие очень серьезные решения, когда мы на двух ремнушках аэропортовских выезжали с РПГ и гонялись за танками, то есть там под забором ездили. И молодой лейтенант, он получил старшего лейтенанта, он погиб в аэропорту, мной скаут. То есть он закончил академию с красным дипломом. Человек, ну, меня поражало, что всегда к нему, когда заходишь, там люди, ну, чем занимаются, отдыхают, там кто-то там ноутбук смотрит фильмы, то он читал постоянно военные книжечки какие-то там, как воюет САС, как воюют рейнджеры, то есть какие-то там пехотные наставления читал. Ну, он очень грамотный был, то есть человек там в свои 22-23 ну и он очень смелым был, что меня поражало. То есть, насколько я его знал до этого, он всегда ходил спокойно. человек довольно спокойный. Но когда начались бои, то, вот, то есть, мы вышли там под обстрелом пули, мы позалягали, начали отстреливаться лежа. Он встал и так четко начал работать. Так пуля ну, вообще возле него, он не боялся, я не знаю. Мы ему и говорили еще, что сказал, ты не хочешь кланяться пулям, он говорит нет. У него абсолютно вообще такая философия жизни была. Я уже потом узнал, когда он погиб, мы ездили на могилу, я как выздоровел с товарищами, его жена говорила что-то, я всегда говорил, я мечтал умереть в бою, то есть еще до войны, до вот этого всего, но она говорит, я не знал, что это будет так рано, то есть никто не знал, что будет война, ну, то есть человек он был абсолютно, как говорится, на всю голову военным.